Это мой первый официальный визит после формирования новой правительства в Украине. И накануне мне удалось встретиться с министром Супрун в Копенгагене во время регионального комитета Всемирной организации здравоохранения. И, если честно, хочу поделиться своим глубоким уважением за вашу лидирующую роль. Принимая непростой ситуации в стране в сфере здравоохранения, вы обозначили несколько важных приоритет, и я действительно очень тронут, что ВИЧ-СПИД является один из тех важнейших приоритетов, которые вы поставили для вашей лидирующей роли в качестве министра уже новые правительства. Для Организации Объединенных Наций, которые работают уже очень давно, на протяжении последних 25 лет, непрерывно в Украине, в Киеве, на национальном уровне, то, что вы обозначили, вич как по-прежнему является приоритет, но не тот приоритет, который можно просто а, business as usual, где мы будем продолжить те подходы, которые раньше были. Вы приветствуете инновации, новый подход, амбициозные новые цели. Поэтому спасибо за то, что а, вы ам, не только с нами, но еще поддерживаете на официальном уровне правительства и министерства Вот это новая компания. для нас это очень важно. Со стороны Организации Объединенной Нации хочу подчеркнуть еще один очень важный момент. В июне этого года в рамке Ген-Ассамбле состоялся, я считаю, исторические совещание на высокий уровень, посвященное теме ВИЧ-СПИДу. Если раньше было принято говорить о том, что мы боремся с эпидемией СПИДа, сейчас уже не принято говорить о том, что мы боремся ни с ВИЧ, ни с СПИДа. Принято говорить о том, что мы будем победить эпидемию СПИДа раз на всегда. И это не только лозунг, это конкретно цели, которые все страны Организации Объединенных Наций приняли а, обязательство, чтобы выполнить не только до 30 -го года вообще а, покончить с эпидемией СПИДа, но делить это усиленно, ускоренно тем в ближайшие 5 лет. А, и предполагает, что каждый стран в мире будет сократить количество новых случаев ВИЧ-инфекции, ежегодное количество случаев

Поэтому если до 2015 года в Украине около 20 тысяч новых случаев вил-инфекции, ожидается, что к 2020 году, буквально через 5 лет, будет меньше 2 тысячи новых случаев в год. Новых случаев. Это огромная работа. И, к сожалению, на сегодняшний день мы еще далеко от такого цели, что на глобальное, что на региональное, в том числе на национальном уровне. Но мы одновременно, я надеюсь, что а, а, госпожа Низова нам а, рассказывает о последней тенденции статистики, но то, что тот брифинг, который я получил благодаря а, вашей грамотной работе, свидетельствует о том, что эпидемия даже в стране в Украине меняется очень быстро. Если раньше лидировал передачи среди людей, употребляющих наркотики, на сегодняшний день это больше и больше увеличивается половой путь передачи. Поэтому сегодняшняя кампания «Верю, не верю, не дай с ней шанса» актуальна, как никогда. Поэтому со стороны UNAIDS очень приятно отметить о том, что данная кампания является первой полноценной стратегически новой кампанией на национальном уровне Который выпущен с того момента, когда новая декларация в Генассамблее была принята в июне этого года. Поэтому глубокое уважение к адресу правительства и всей партнеры и GIZ за то, что является наш партнер по продвижению и внедрению этой компании. А последнее буквально слово с моей стороны. Не случайно, что компания называется Верю, не верю. Потому что если. А, ну, скажем так, если я стал бы лицом компании, ну, очень много бы смотрели на меня <laughs> и думали, что, ну, кто он такой и почему он говорит нам о вич -спиде. Поэтому и очень рад, что а, компания не только называется «Верю-не верю», но лицо нашей компании является наш посол добреволия Веря Брежнева. А, не только я верю вере. А, но миллион молодых людей по всему нашему региону Восточной Европы и Центральной Азии, в первую очередь ее родной Украина, очень действительно верит в то, что вера призывает и рассказывает и делится с ними. Поэтому то, что абсолютно не случайно, что она является лицом этой компании и учитывая ее беспрецедентная популярность, и не только как и общественная персона, и как певица, и телеведущая, но еще как общественный деятель, который ну, действительно очень много считается ее мнение, то, что они является лицом этой компании, дают уже огромный залог успеха, то, что эта компания не только пойдет на все билборды, вы видели не только в Киеве, но одновременно практически во все города в стране, но еще в социальной сети, где и вера пользуется вот, просто невероятно популярность. Поэтому, вера, будучи наша послом доброй воли для региона Восточной Европы и Центральной Азии, спасибо вам огромное то, что вы с нами и всегда с нами и согласились стать лицом этого компания.